Моя квартира вот была на четвертом этаже, как раз в нее и попали. Как только я приехала, глянула, пустое место, ничего не было, вообще ничего не было. Все пусто. И даже завалы были на третьем этаже. Там людей, конечно, моей квартирой завалило. Людей вытягивали. Один человек мертвый, один полуживой. Вроде бы спокойно, в Краматорске тихо, думаю, побуду как бы ну, все-таки родное все, ну куда ехать, куда ехать не было. Квартирка была хорошая, устроенная, все было мне. А где-то жить, у деньги надо были. Выезжала тоже, потратили все, как бы все, проехали назад, вернулись, потому что, мне, ну, сами понимают когда теряешь людей близких, знакомых, как вы думаете, придешь, придешь? Нет. У Меня колбасит уже сутки целые. Я не понимаю, это не люди, это не люди. По домам людям, различным, это не люди. Я не знаю, я сам родился в том краю, но я это людей не понимаю. У них нет человеческого ничего.